что у меня... А ну закрывай. И что? Так, а товарищи На облако ухилянты, стоял? вы что делаете? Саш, понял. Знаешь, что я за свою семью, блядь, жопу на голову. А мне все равно, что вы там будете. Тебе? На облику стоите? Что вы хотите, товарищи ухилянты? Перевірка Як військового ви сказали? документу. Ухилянты вы. Ухилянти? Так. Ух ти. А ви що, знімаєте нас? Конечно, Знаєте, меня що це стаття йде? Конституция Украины дозволяет. Что, в Днепре не слышали, что у вас в ТикТоке? Да нет? слышали.